Здорово, пацаны. Прикиньте, торможу и уже 5 раз барабан разбирал. Торможу, и у меня там стук вообще жесткий, послушайте. Сейчас, подождите, где-нибудь. Не знаю, слышно вам? Сейчас. Где-нибудь на красном свете. Сейчас по любасу ни одного красного света не будет. Давайте я вас сюда повожу. Слышите, просто жесть какая. Па-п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 а. Здесь вы слышите? У меня просто колодки там чувство такое болтаются. Я разбирал, все пересобирал. Все там правильно. Пружинки все не растянуты. Все нормально. И сейчас, короче, последний раз мы разбирали. Я грешу, что это цилиндр. Потому что у меня брат держал колодки. Я нажимал, ну, чтобы их не вылетели, чтобы они прям не вылетели. Я нажимал, и одна колодка только отодвигалась, вторая не отодвигалась. Думаю, дело в цилиндре, будем менять цилиндр. Возможно, это будет одно видео целое. Посмотрим. Так, пацаны, вот наши тормозишки. Короче, проверял. Это все четко. Вот этот звук, жух, так и непонятно откуда происходил. Посмотрел, все собрано, все ништяк. И потом заметили, что нажимаешь тормоза, и первая начинает срабатывать вот эта колодка, а потом только это выходит. То есть это вышло на приличное расстояние, потом только вторая срабатывает, задняя. Думаю, может, дело в цилиндре в самом. Сейчас будем менять. То есть она как бы одной тормозит, второй там что-то хрустит, наверное. Вон даже по колодке видно, что одним местом трется. Хотя тут вроде полноценно стирается. Ну, ровно. Равно стирается. Вот тут вот почему-то нет. Я думаю, короче, дело в цилиндре. Он хоть нигде и не течет, но все равно надо менять. Короче, вот такой тормозной цилиндр. Купил тут в ближайшем магазе 1450, чтобы побыстрее поменять. Не стал в доке, хотел патрон заказать сначала. Что за грязь? Патрон хотел сначала заказать, но не стал. В магазине дяденьки взрослые сказали мне, чтобы я не нажимал на эти штучки. А устанавливал так и прокачивал. Ну, не буду нажимать. Так, что, короче. Смазал тут все, зачистил. Ключ. Ну, колодочки, естественно, снял. Ключ, короче. У него такие специальный ключ. На 10. Видите? А здесь у нас на 11. Пришлось таким крутить. Но ничего, вроде сорвался с места, нормально. Сейчас это, скажите, что, открутим, быстренько пальцем заткну, другой вставлю, закручу. И надеюсь, только эту сторону надо будет прокачать, и все. Вот так вот. Тут что пришла, ёпта. Дождь пошел. Прикол в чем? Что у меня этот штуцер крутится вместе с трубкой, прокручивается. То есть трубка изгибается тоже. Не знаю, сейчас опять запшикал, блин. Вообще отстой. Что, не может нормально просто открутиться, я быстренько поменяю, да поеду. Нет, надо какие-то проблемы все время создавать. Короче, решил выкрутить его сначала. Такие болтики там 2 на 10. Эти у меня тут немножко с резьбой проблемы. Жалко, что они к новым цилиндрам не накладывают болтики эти. Не прикладывают. Смотрите, выкрутил. Чуть выдвинул его сюда. Сейчас буду его откручивать, потому что так его не открутить, он начинает трубку прокручивать вместе с собой. Сейчас его выкручу, новый накручу. И вот такие, я не знаю, где болты взять. Один-то нормальный, а вот этот немного такой страдалый. Конечно, накручивается, но не полностью. Я вот тут смотрю, но они все длинные, блин. Где мне вот такой взять?
куча всяких. Но то, что надо, его нету. Ладно, я сейчас еще погляжу. Порой тут еще пониже есть ящичек. Так фиг знает, может стоит попробовать зачистить по-хорошему. Но тут металл, мне кажется, вот в одном пролете, так называемом. Знаете, пацаны, как прикольно, когда ты видишь, как тебе струя прям тормозухи в глаз летит, короче. Я сейчас себя почувствовал, как дебил с пистолетом, знаете, который пистолет берет и смотрит в дуло и курок нажимает в итоге. Я вот сейчас взял такой, взял цилиндр, смотрю в него и решил нажать с двух сторон, и мне прям в глаз прилетело, блядь, щипит жесть вообще. Тормозуха, пацаны, щипит. Просто имбецил. Я еще удивляюсь своей тупости. Я у пацанов воды вымыл быстренько глаз, вроде нормально стало. Бля, так щипало, я думал, все, до свидания глазу, можно сказать. Короче, скрутил я, быстренько сразу же закрутил новый. Сейчас докручу его. Ну и решил, как бы такой сижу, такой думаю, дай-ка посмотрю. И нажал сюда. И мне вот такая струя просто в глазище. Так вот, знаете, смотрите в дырочку, а вам струя летит в глаз. Быстро-быстро-то. Даже не успеваешь закрывать. Вот так вот. Вот такой я имбецил. Подписывайтесь на канал. Подписывайтесь на канал имбецила. Так, ну что, все, я закрутил, затянул. Там эти болтички все смазал. Короче, тут все было зачищено. У меня, не помню, говорил, не говорил. Сейчас ставим колодки. И постараемся прокачать только эту сторону. Чик-чик-чик. Эту сторону прокачать. Я не знаю, думаю, будут цилиндры передние, может, еще. Не знаю, ремкомплектом заменять или что. Или почистить просто. Буду. И там прокачаю все, короче, полностью. Я сейчас пока попробую обойтись этим местом. Все, ставим. Так, короче, все-таки пришлось вдвоем прокачивать. Быстро прокачали 5 сек. Так, хотел бы спасибо сказать Алексею, по-моему. И много циферок, или Александру. Алексею. Или Александру. Блин, не запомнил. Запоминал и не запомнил. У меня на высоких оборотах, там 2500, начинался треск такой. Это в натуре этот теплообменник, вот этот, который стоит на выпуске. Он у меня снизу там отгнило, и он у меня там тарабанится. Вот. Спасибо. Спасибо. Я гнал, блин, на цепь, а это не цепь. О, пацаны, какие тормоза, ё-моё. Как новые. Просто нажимаю на тормоза, и машина тормозит сразу же. Вот. Еще бы АБС делать. Блин, вообще ништяк, пацаны, тормоза просто бомба. Надо было цилиндрик поменять. Барабаны ржавые. Попробую их отмыть, покрасить, лаком покрыть или что-нибудь. Что-нибудь попробую. Лаком их покрыть и следить, как ржавчина будет распространяться под лаком. Это интереснее, чем под краску. Все, всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь, лайкосики ставьте. Такой видос скучненький, но видите, не это. Запчасти, кстати. Куча запчастей идет. И поливает дождь. Охрененский дождь поливает. Куча запчастей идет. Сейчас буду все менять. Пипец, всю машину надо менять. Легче, наверное, поменять машину, чем все эти запчасти. Все, спасибо еще раз. Всем пока. Спасибо, кто лайки и комментарии пишет. Есть один человек, очень много пишет комментариев и лайков. Очень много. И вам того же советую. Чтобы продвигался канал. А он продвигается потихонечку. Рейтинги растут, пацаны. Я слежу за этим.